Ну, приблизительно в полночь э, к нам поступило сообщение от э, охранника э, визита, который расположен на улице Пушкина, о том, что в районе дома номер 8 найдено э, неизвестное э, устройство. Выехав на место, было определено, действительно там находилось э, предмет, похожий на канистру э, небольшого размера, который... Э, там незамудренным способом было э, привязан лоток для переноса еды, из которого торчали провода, э, вызвав на место экспертную группу с Полтавы. Объект был занешкоджен. Естественно, нам пришлось вызвать на место и службу МЧС, и скорую помощь. Ближнейшие квартиры мы любезно попросили покинуть свои жилые помещения с четырех квартир, потому что на момент оценки ситуации нам не было понятно, что находится и что это за устройство. Я ну, благодарен нашим коллегам с Полтавы, именно экспертам взрывотехникам которые, оценив ситуацию, ну, поняли, ну, не, не стали применять более сложные методы, там, уничтожать ее с расстояния, все-таки обезвредили ее, пошли по ну, наитрудному пути сопротивления и полностью этот... Наш, наше устройство было полностью обезврежено. То есть, можно сказать, они рисковали собственными жизнями? Это сто процентов. Скорее всего, это все-таки не совсем растяжка была, а одно из таких устройств на применение в действии на расстоянии. На сегодняшний день у нас внесена в единый реестр статья 194, часть 2, через 15, и проводятся уже мероприятия по установлению задержания тех лиц, которые могли ну, такую беду у нас сотворить. На каком расстоянии от дома? Метр? Ну, по полтора метра. Остальное покажет только уже заключение экспертов. И отсюда мы будем уже сходить искать ситуацию, раскручивать ситуацию.